Салют Агне Барто. Когда впервые над столицей салют раздался громовой, неслись испуганные птицы над освещенную Москвой. Со всех сторон, с Тверской, с Неглиной, над площадями, над Арбатом, они метались стадиями и в темноту неслись куда-то. В Москве суровой, затемненной, давно привыкли и они. И вдруг огни над Малой Бровной, над бульварами огни. Впервые небо разгоралось, река сияла серебром. Наверное, птицам показалось, весна в Москве, весенний гром.